Вот они. Не рыжики, это какая-то ерунда. Ну что они такие рыжие? Ну рыжики там по-другому рыжие. Да? Ну что же это такое? Прям вот на сломе такой яркий рыжий цвет. И руки такие прям морковные. Что же это за грибочки? Интересно. Может, как-нибудь это подделка китайская? Подрыжек. Да? Сегодня тепло, да? Ну, утром прохладнее было. Хотя завтра должно быть еще прохладнее, дождик. Но что-то мне кажется, что завтра будет теплее. Пошли в лес за грибами, но что-то их совсем нет. Опята уже высохли. Попадаются и молодые, и старенькие, но уже засохшие. Первый сезон опят закончен. Будем ждать октября. Появление свежих и новых опят. Попался один подберезовик старенький, тоже червивый. Дождевики попались. Что у нас еще было? И в основном ничего. Поганки, мухоморы. Гибкий сделай. Вот, под конец пути наткнулись на бревнышко с опятками. Еще более-менее свежие. А мелких рассчитано. Можно еще выбрать хорошие. Полно еще. Photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. Times when we slept on top of cars. Now I